Всем привет, ребята! Сегодня мы с вами будем играть в метель. На первую главу Алан. Или кто-то. Да, Алан. Ну, заодно я вам покажу, как получить маску кролика. Ладно, ребята, не буду тянуть время. Начинаем! Короче, ребята, начинаем играть. Берем книжку, открываемся. Да, Алан, мы выберемся. И ищем молоток. Молоток у нас может быть... О, как раз тут. Вот. Берем молоток. Разбиваем. Ой, блин, открылось. Открываем. Оп. Кто? Нужно поскорее вернуться в клетку. Можно даже купить. Даже вот клей. Оп. Главное, чтобы он не заметил, что я вылезал из... И закрываем. Ну и можем, в принципе, ждать. О, вот он. Так, погоди-ка. Что-то здесь не так. Видимо, показалось. Да, ему показалось. Он ходит. А мы открываем дверь и смотрим пароль. 5, 1, 4, 7. Нет. Ладно, ребят, обычно я очень долго угадываю пароль, поэтому я включу запись, когда его отгадаю, и скажу вам, какой он был. Ребята, к сожалению, я не смог отгадать пароль, ну, поэтому я взял и его сделал за рекламу. Поэтому мы идем исследовать. О, был зарез. Идеально. Идем исследовать здесь. В бане у нас ничего нет. Тут у нас. Дерный засов. Там у нас ничего нету. О, собираем часть картины. Собираем лом. Забыл, что делать лом. Что он делает? Я правда забыла, что он делает. Ладно, что-нибудь. Ладно, посмотрим, что у нас там. Черт. Шпилька. Оп, заходим в клетку. И сидим тихо. Так, погоди-ка. Мне очень нравится вот эта фраза «погоди-ка». Он говорит ее с такой интонацией. Так, погоди-ка.
что он уже что-то подозревает очень сильно. Ладно, идем разжимать эту. Прожали. Открыли дверь. Оп, идем. Оп. Оп. Открываем. Да, тут у нас ничего нет. Здесь у нас нет. Что он, где у нас еще что-то может быть? Блин, а, точно. Тут у нас... Обратно. Готово. Сейчас он нам... Почему-то мне кажется, что именно сейчас он нам принесет рычаг от лифта. Да, он нам приносит. Ну, там может быть и не сигнальный рычаг. Вот здесь не рычаг от лифта. Там у нас вроде бы это не рычаг. Вроде бы... Стоп. Это не похоже на рычаг. Нам не принес рычаг лифта. Ну, ладно. Или это рычаг от лифта. Ладно, сейчас мы посмотрим. Это... А, это вообще какие-то брюки. У нас отвертка есть. Идем сейчас доставать рычаг. Да, я угадал, здесь рычаг. Ну, готовимся сбегать. Черт. Нужно чем-то запереть дверь, чтобы у меня хватило времени сбежать. Лифт, давай быстрее едь. Лифт не едет, он так долго едет. Давай, быстрее. О, даже наш герой говорит, что лифт медленно едет. Давай, лифт, едь. Он же ломится. Что? Потом сюда, нет. Потом туда. Вниз, вниз. Ламываю кладку. Ну все, плохо. Запоминаем цифру 4. Открываем. Блин, маски кролика нету. Я же ее уже забрал. Ну ладно, ребята. Сегодня я просто вам покажу, как отсюда сбежать. И вы видели, что он, оказывается, просто вот так прыгает и скулит, а не кусает. Это выглядит очень смешно.
сейчас я вам еще... А не, я вам еще один баг покажу. Либо это даже не баг, а фича. Вот, смотрите, Фрэнк застыл. Если мы зашумим, то он выйдет. Туда мы не можем спуститься. Заперто с другой стороны пишет. Давайте побегаем вокруг этого. Посмотрим. Вот. Вот. Мы можем вы 8. Короче, мы уже вообще где-то за картой. Ходим себе. Ладно, походим еще. О, на ракет. Ну что ж, ребят, у нас получилось вот такое вот крутое видео. Хоть мы не увидели маску кролика, но мы прошли с одной попытки главу Алана. Ну ладно, ребят, на этом прекрасной ноте будем заканчивать. С вами был Gamer Play. И всем пока.